Я просто себе говорю, стоп, вот когда я понимаю, что локомотив пошел, и меня раздражает все, и это оголенные провода, и это действительно так бывает, и бывает, что, слава богу, у меня очень мудрая дочь, она меня сразу тормозит, я там начинаю повышать голос, она, мама, а помнишь, что ты говорила, что нельзя кричать, а что ты сейчас делаешь? Я понимаю, что ты устала. Наверное, дети вот... Антистресс такой происходит. То есть, и в этот момент мой ребенок умнее и мудрее меня. Где еще вдохновение? В любви. Вот любое вдохновение нужно остановиться, нужно подумать, что стоп, да, в разные периоды в жизни, да, и устаешь, и стресс, и все, все что угодно в этот момент действительно нужно остановиться. Нужно, может быть, даже уйти в какое-то... Вот, слава богу, у меня есть собака, и я могу <laughs> пойти глубоко в лес. <laughs> и, может быть, даже кому-то помогает покричать. Я, правда, не пробовала. Я пробовала петь в поле, надеюсь, никто не слышал. <laughs> и где-то вот походить, подумать, остаться наедине с собой. Очень многие люди, кстати, этого боятся, отстаться, на, на, ну, не многие, есть люди, скажем так, которые этого боятся, потому что они боятся своих мыслей, потому что вот даже когда они остаются, они, там есть у нас гаджеты, да, они начинают в телефоне рыться, они там включают телевизор, а, а в этот момент важно побыть в тишине. Важно спросить у себя, почему это с тобой происходит, что тебя, то есть поговорить с собой, наверное, вот да, как с лучшим другом, как, как с человеком, которого ты очень любишь. Но мы же себя любим, правильно, и мы можем себя погладить и успокоить. Если у нас что-то отнимается и нам в этот момент безумно плохо, то это только для того, чтобы дать нам что-то лучшее. Когда мы к этому, когда мы успокоимся, накричимся, наплачемся или еще что-то, оно придет. Был момент, у меня летом неприятный, я э, жутко поломала руку, у меня была операция. Ну, казалось бы, ну какие тут положительные могут быть стороны? Масса положительных сторон. Во-первых, э, я узнала, что на самом деле есть люди, да, там близкие, это понятно, близкие, родные, они всегда тебя любят и в любой ситуации придут на помощь, а есть просто знакомые которые, вот мы не общаемся, да, там года, но когда вот это произошло, они, они все были рядом. И не это, не боже мой, это так приятно. Когда человек на позитиве, он быстрее выздоравливает. Когда он думает о хорошем, это, это доказано, это все знают. Но почему, почему там, о Боже, вот эти слезы, вот это нужно срочно себе вытягивать? Потому что да, когда это произошло, у меня был шок, у меня был э, стресс, и я не понимала, потому что думаю, двое детей, собака, муж в этот момент был в Харькове. И это сначала был безумный стресс. Плюс это как бы недешевая все сейчас медицина. Мы все понимаем, что заболеть это <coughs> очень дорого. Это дороже даже иногда, чем съездить на море. И в этот момент, да, нужно начинать глубоко дышать, успокаиваться и понимать, что вот, да, там кольцо Соломона все проходит. Действительно все, и это пройдет, и пройдет год-два, и ты будешь знать, что была такая ситуация в жизни. Но на самом деле в любом случае рано или поздно все будет хорошо.